Техника мечты – это серия видеоработ, в которых мы вдохновляем других вспоминать о своих мечтах и не бояться воплощать их на практике. Юрий Филюк – сооснователь платформы Тепломиста, ресторана Urban 100 и инновационного центра «Промпрыла». Юра говорит, что в детстве он хотел стать супергероем и менять мир. И когда мы познакомились с масштабами, на которые он замахнулся, увидели, что к этой мечте Юра подобрался очень близко. Вместе с партнерами он создает бизнес, в котором деньги – это средство для того, чтобы среда вокруг менялась, развивалась и росла вместе с потребностями времени и людей. Все проекты Юры реализованы в Ивано-Франковске, и за это время радикально поменяли отношение к городу, его образ, создали условия для комфортной жизни и реализации крупных качественных проектов, как, например, «Промпрылот», о котором мы уже рассказывали в восьмой серии. Світ ускладнюється, треба шукати рішення теж комплексні і складні. Мені подобається ця певна складність, прилади. Разом з тим його простота відносно там, дуже базових зрозумілих людських цінностей, там відкритість, взаємодія, прагнення до змін краще, причому не тільки в своєму персональному егоїстичному напрямі, а там, де ми можемо щось зробити разом, щоб нам разом стало краще.